прогноз погоды. Приготовились, съем? Растущая влажность, барометры наоборот падают. И если верить всем приметам, пора выходить на улицу, потому что сегодня в первый раз вечером, где-то примерно в 10:30, впервые за всю историю с неба будут падать мужчины. Это мужицкий дождь, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, эй, и я тоже пойду на улицу, чтобы промокнуть там под этим мужицким дождем. С неба падают мужики, аллилуйя, мужицкий дождь. Очень разные мужики падают. Высокие блондины, брюнеты и худые, брутальные, выносливые, сильные и скупые. Господи, благослови матушку природу. Она, между прочим, тоже одинокая женщина. Она доставила нам радость. Она взяла в небо свои руки и сделала то, что давно уже пора было сделать. Она научила всех ангелов, приказала им искать все небо, чтобы каждая нормальная женщина смогла найти своего самого лучшего мужика. Аккуратно! С неба падают мужчины. Смотри, не промокни, девочка. Я знаю, ты хочешь этого. Я чувствую, на нас надвигается ужасный шторм. Аккуратно! Слышишь, он уже начинается. Ты слышишь этот гром? Только не теряй головы, слышишь, девочка? Снимай крышу со своего дома, ложись в постель и жди. Сейчас будут падать мужики. Аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, эй, дождь из мужиков. Аллилуйя, мужицкий дождь. Эй, эй, мужицкий дождь. Аллилуйя, мужицкий дождь. Эй, эй, мужицкий дождь. Аллилуйя, мужицкий дождь. Эй, эй. Дождь из мужиков, аллилуйя. Радости одинокие женщины, аллилуйя. Первый раз был. Опа!